На що э, певна інформаційна кампанія Європа зблизька проводилася і у містах Нова Каховка, Каховка, Цюрюпинську, э, Високопільському, Іванівському, Білозерському, Скадовському районах, тобто працюєте не лише у межах міста, так а виїжджаєте у райони. Як відбувається ця співпраця? Ну, наверное, это больше э, работа Максима или Гулишвили, потому что это он э, у нас идейный вдохновитель в области для всех евроклубов. И э, что вот может наш центр европейской информации? Мы делимся литературой, которую нам предоставляет фонд Ведроджини. Буквально вот вчера литература уехала на э, Тюрюпинск. Вот, то есть, когда к нам обращаются с какими-то просьбами, мы обязательно на эти просьбы откликаемся. Все сценарии наших мероприятий можно получить у нас в библиотеке, чтобы сделать свой праздник. То есть, я говорю, у нас в библиотеке, хотя я руководитель общественной организации и пресс-секретарь другой организации. Вот, то есть в самом центре очень много есть информации. Которую можна получить, і при чому доступна і відкрита для всіх угу. е е у День Європи буде проходити багато культурних мистецьких заходів, і буде певні фестивалі, мистецтво без кордонів. Так буде це фестиваль сучасного мистецтва цього року відбуватися. вообще, как бы, искусство без границ – это лозунг фотоклуба Херсонского, который всегда принимает участие вместе с нами в различных мероприятиях. И в этом году, я уже вот хочу повториться, у нас прошел конкурс «Европейские лица». Вот в рамках этого конкурса состоялось несколько фотоконкурсов для художников. Последний из них – это был «Мяу-арт», посвященный Льюису Кэролу вот И в нем приняло участие большое количество людей, а выиграла конкурс. фамилию не помнишь? Татьяна Коваль. Татьяна Коваль из Новокиевки. Татьяна приехала, Татьяна не член фотоклуба. Фотоконкурс открытый. Татьяна, что называется, приехала, увидела и победила. Да, она сейчас привозит, тесно сотрудничает с нами. Я так понимаю, что в планах у Новой Киевки открытие Евроклуба вот. и искусство без границ. Оно действительно без границ. Ну, также я вот еще хочу да. уточнить, у нас в День Европы пройдут открытия нескольких фотовыставок. Так, например, нам киевский фотохудожник Ольга Кузнецова привезла свою фотовыставку без названия. И харьковчане привезли нам фотовыставку Харьков от первой столицы Украины до евро 2000. 12. якби mm -hmm. как бы, то, то ж саме в вот, іску без границ, коли нам інші міста привозять свої фотовиставки, ми їх експонуємо і показуємо всім бажаючим. Ну якщо все ж таки ми говоримо про співпрацю, особливо цього дня про тісні зв'язки із іншими країнами Європейського Союзу, які тоді входять, чи е, завітають до нас на святкування Днів Європи хтось із інших країн? Ну так у нас будуть гостем Консул Литвы в, Хер... в Херсоне Попо Виктор Григорьевич, он обещался к нам прийти. Также будет товариство полония. Полония, Вот Мы как бы приглашали всех, а отозвалась полония. вони будуть нашими гостями. чи будуть минулого року? Звичайно, відбувалося святкування більш масштабно, бо була певна дата. Все ж таки, чи будуть цього року представлені певні елементи різних культур? Можливо, це будуть страви, якихось цікавих різних народів представлені. Нет, у нас в этом году не запланировано настолько масштабно, но, как уже говорила Маша, у нас будут представлены разные страны, то есть европейские страны, студентами нашего университета, которые изучают языки. И малышня, которая к нам придет, я так называю поколение до 14 лет, они смогут получить экспресс знания португальского, немецкого, ну английский учат все, французского, искуски. испанского. А... До речі, цікаво, от як діють у ці мовні школи і який курс у них навчання? Чи це можна зробити як це експрес-школа тут і зараз вивчити десь доброго дня і до побачення? Ну, так? у нас от в такому форматі і я експрес-школа Це буд в основному фрази як мене зовут? Поздороваться, пожелати, наприклад, доброго, доброго дня, какое то пожелання. День Европы и попрощаться, как бы, вот в таком формате это будет все происходить. Если у человека есть какие-то навыки или больше желания есть время пообщаться с нашими волонтерами, которые будут вести эту школу, то я думаю, они еще чего-либо научат. По завершению такой вот экспресс-школы мы будем давать маленькое свидетельство, что я выучил. Язык О, такой, -то, да, да. Так вот. И, э, я еще хочу сказать, что в этом году у нас э, приедет к нам в гости, представитель фонда Видроджения, которая курирует Центр Европейской информации, Дарина на она везет много интересной литературы, которую мы будем просто раздавать. Поэтому, если кому-то интересно, то, пожалуйста, приходите, э, не надо ничего платить. Просто можно эту литературу брать и знакомиться. Угу. У нас есть телефонный звонок от наших телеглядачей. Давайте послушаем. Алло, доброго ранку. Германии, А Россия будет представлена культурой, литературой и прочее. Спасибо. Разумела, вам. Отвечаю на первый вопрос. Значит, урочистое открытие святкувания Дней в Европе в Украине произойдет об 11 годині у приміщенні Херсонской областной универсальной науковой библиотеки имени Олеся Гончара. Это ответ на первый вопрос. А, я... Можливо, давайте пройдемося, нічого да, страшного. Є по час програмі. так по програмі, по заходам, де можна приєднатися до святкування цих днів. Да, так урочисте відкриття в 11, з 11 до часу дня буде працювати Євроквартал, також буде у нас, коли буде працювати євроквартал, проходити євроквест. но там уже команды регистрировались заранее, и шесть вузов принимают участие в Евроквесте. Что это, до речи? в чем суть этого Евроквеста? Евроквест у нас проходит под названием «Знайди Европу». Угу. Вот а у них будет даны листы. Ну, это так абстрактно, а что на самом деле знать? Они там будут найти, если я не ошибаюсь, блюда литовской страны, найти информацию где-нибудь в городе, найти какие-то продукты, подсказки будут вот разда разданы. У нас просто как бы э этот процесс курирует Максим, Максим. Елегулашвили, и, к, к сожалению, к сожалению. не смог к нам сегодня с нами прийти на утренний эфир, но это вот его Евроквест, он им руководит. Также у нас вот в рамках Евроквартала у нас будет проходить танцевальный мастер-класс «Перши Кроки», угу. который нам помогает проводить в данной студии, если не ошибаюсь, драйв. Они работают с детками среднего возраста, и вот так как мы рассчитываем, что к нам придут дети среднего возраста и старшеклассники, они будут изучать какие-то вот элементы танца первые шаги то ли бальных танцев, то ли латиноамериканских, они вот с детками будут это проходить. Будет проходить. Это Евроквартал у нас будет находиться возле библиотеки имени Олеся mm -hmm. Гончара на площади Парки Славы. Так что все желающие, у кого есть время и желание просто провести хорошо субботний день, мы будем рады видеть у нас в гостях. У нас будет, мы планируем провести флешмоб с уже студентами которые вот участвуют в квесте, они потом возвращаются, и мы будем проводить флешмоб. Ну, уж такому чему суть флешмоба? Флеш мы хотим изобразить ревность, равенство. Там есть определенные шаги и действия, которые мы будем делать, и через вот такое действие мы это все... Одна из европейских ценностей. Да, да. да. Равенство. Плюс у нас будет на площади происходить бук-арт такое, mm -hmm. э, новое, такой новый вид творчества в Херсоне. Это будет делать сотрудник библиотеки имени Олеся Гончара Анна Скобко. Она из книг будет вылаживать, выкладывать на плитках символ Дня Европы. Mm -hmm. Так что вот все желающие, кто хочет это увидеть, пусть приходят. И еще один из элементов, обязательных элементов Европейского квартала – это фишка Миста. У нас фишка Миста, наша мнение. У нас мы пригласили <laughs> лыцарский клуб. Mm -hmm. Реконструкторский клуб Андрея Лапушинского Лыцарь Великого То есть, кто а, накормил а, Европу кофе и научил всех пить? Казаки европейцы <laughs> Научил пить кофе, хочу говорить mm -hmm. сразу а вот, То есть, как бы, кто а, первый осуществлял да, на беге, казаки mm -hmm. на Европу, но кто оттуда вез какие-то ценности сюда, опять-таки казаки. Поэтому э, ребята согласились прийти к нам с настоящей копией палатки казацкой, она тоже будет стоять, можно будет подойти, посмотреть на инструменты, посмотреть на оружие и на костюмы, точные копии которых тоже изготавливают ребята-реконструкторы. Mm -hmm. И вот как бы Евроквартал у нас э, будет стоять возле библиотеки где-то до часу дня. Потом можно будет походить по фотовыставкам и с двух часов уже, уже в помещении библиотеки Олеся Гончара будет проходить арт-пати. В арт-пати будет официально открытие выставок. Также Центр Европейской информации выразит свою благодарность всем нашим партнерам. Будет небольшое концертное участие с студентами училища культуры, студенты ХДУ будут, будут звезды Ярославны. Да, да, и у да, не спящих да, годин, наши, перечислим всех. всех наши друзья и партнеры. Все да, в нашем да, месте. Мы их любим, мы их рады нас, видеть. Да. Самое, вот, и будет еще проходить у нас фотоконкурс, экспресс-фотоконкурс. И наши тоже друзья и партнеры Cinema Hall в Херсоне, у них будет в 3 часа. открытие ихнего центра официально они ждут тоже великих давайте надамо слово нашему телеглядачу, він давно уже чекає на це а потім же продовжимо відповідати на питання Алло, доброго ранку доброго утра доброго, доброго. Я вам скажу, у нас є рупо пора потом на міст Москва команда з ЗКП зустрілися заводи щоб там фабрики заводи на хоча б пошли современные європейські які хотіли туда я не знаю вроде зарплата 960 руб Какую за Европу хотите? Там 4 тысячи три получают. Какую за Европу хотите? Это mm -hmm. зарплата, а? Зразумело, дякую. Давайте дякую. я, наверное, начну с того, что отвечу на второй вопрос, который а задал предыдущий а, товарищ, который позвонил Про нам. России. в эфир Про, Про Россию. Россию, да. Я хочу сказать, что, а, пожалуй, вот Россия будет представлена залом виртуального музея. А, то есть вот уже говорила наша коллега, а, что это Екатерина Потемкин Ушаков. Россия будет представлена пресс-секретарем Украинско-Российского благотворительного фонда, если на то пошло, которым я являюсь. Россия будет представлена руководителями фонда, которые поддержали виртуальный музей. Я хочу сказать, что э, дело в том, что Россия не является членом Евросоюза, а основной задачей Евроклуба, то есть перед нами ставили задачу, это пропаганда именно э, Евросоюза и э, э, культурных ценностей Евросоюза. В рамках этого... Ми працюємо. але без Росії, без нашого так друга, який Паснура є ще... постійного. Да, з давніх да. часів не обійдеться в будь-якому разі конечно, переживати. Нет. не Давайте не, не будемо перегибати історію. Ізвиніті Херсон, Ніколаїв, адіс юг України построїли Росіяні. Угу. Без этого никуда. Ну и ведь так было запитание про Лунала, нашего Талина давайте еще раз, может я тут так понимаю. Что это крик, суть. Это крик, крик души, крик. и он немножечко не к нам. Мы представители общественности, мы представители общественных организаций, и каждый из нас делает то, от чего получает удовольствие. Я получаю удовольствие от общения с людьми с европейцами, с россиянами, с людьми творческими. Мария тоже вот она съездила на семинар, она пообщалась с представителями из других организаций. да городов. Вот и как бы мы все в одинаковом положении, у нас у всех такие же зарплаты. И, наверное, по поводу евроинтеграции в экономическом плане. Это, наверное, нужно задавать вопросы. Okay. Okay. Да. Okay. да, мы не будем говорить о политике, мы о культуре. Mm -hmm. На жаль, эфирный час нашей программы обмежен, и тому еще раз давайте, возможно, запросы, у всех херсонцев завитаты на Дни Европы, тоже прошу. Во-первых, я хочу сегодня всем пожелать удачи и хочу предложить спланировать выходные так, чтобы День Европы попал в эти планы. Значит, напоминаю, вы можете прийти к нам в любое время с 11 часов до 5, то есть, которое вам удобно. Выбрать э, любое мероприятие, которое вам нравится, а все мероприятия стоят на портале ArtCavun. Вот і на сайті центрів європейської, європейської інформації. Угу. Ну я думаю, що сьогодні достатньо прозвучало інформації про те, де і як можна провести ці дні. І в будь-якому разі на День Європи всі ми вшановуємо не лише наші спільні цінності, традиції, нашу історію, але мабуть і наше майбутнє. Тож обов'язково приходьте і долучайтеся до святкування днів Європи.